Привет из Турции, мои дорогие! Сегодня самый долгожданный день нашего отдыха в Фетхие. Именно он один из тех, которые мы будем пересматривать позже. В этом видео я покажу вам одно из самых живописных шоссе в Турции, пляж, где вода, как после фотошопа, и затонувший город, который невозможно забыть. И еще много всего интересного. Готовы прожить с нами этот день? Тогда приготовьтесь, будет мега красиво. Доброе утро, мои дорогие! Мы сегодня проснулись в 7 утра. Конечно, было тяжело вставать, но это все для того, чтобы доехать из Фетхие в район Кекова на самый настоящий морской день мечты. Мы уже там были в прошлом году и знаем, что это того стоит. Ехать нам больше 2 часов, но вы только посмотрите на эти виды за окном. Я готова ехать и дольше с таким пейзажем. Ехать по этой дороге, как листать открытки. И тут каждый поворот, как новое фото из Pinterest. У нас будут остановочки, мы будем проезжать городок Каш и остановимся там на обзорной площадке. Но сначала мы проезжаем самый красивый пляж в Турции, по моему мнению. Это мой самый любимый пляж, называется он Капуташ. И он просто великолепен. Посмотрите на эти виды. Это пляж, просто ради которого некоторые едут в Турцию. В этот раз мы на него не спускались, но мы с мужем уже были там несколько лет назад. И для того, чтобы на него спуститься, нужно пройти вниз где-то приблизительно 200 ступенек. Ну, вниз-то еще ничего идти, а вот как вверх подниматься, это уже, конечно, сложнее. Поэтому, если вы готовы ради этого пляжа пойти на такой подвиг, то обязательно сюда приезжайте. Еще здесь проблемы с парковочными местами, потому что, видите, дорога узкая и как таковой парковки здесь нет. Поэтому кто где найдет себе место. Из-за этого тоже, конечно, может быть проблемно сюда попасть. И он находится довольно далеко от крупных городов, поэтому без машины тоже туда не добраться. Ну, разве что на автобусах экскурсионных. Но даже с обзорной площадки здесь шикарный вид, лазурная вода, мягкий песочек. Этот пляж известен на весь мир благодаря фото в соцсетях. И, честно говоря, он выглядит вживую даже лучше, чем на картинках. Этот пляж образован в ущелье между скалами. И здесь не песок, а мелкая белая галька, благодаря которой вода кажется такой нереально голубой. Она будто переливается. Onların dedesi, oranın muhtarı. Acıklı bir hikayesi var. Oranın da aşıklar olanın. Oraya gittiğimiz zaman da oraya giderken de sizlere yarın aşıklar olanın. Мы на панорамной площадке с видом на Каш. Смотрите, какая здесь красота. Вообще супер. Мы всегда здесь проезжаем, когда едем в Кекову, и я каждый раз думаю, может, в следующий раз мы остановимся здесь хотя бы на денек. Это просто волшебный город. Приехали мы до Кековы. Такой наш катерок маленький. Как вот эти стоят, и у нас такой же. Только на нашу группу. А здесь будут готовить нам, кстати, еду. На таком мангальчике. Все, сейчас отплываем. За что мы с мужем любим эту морскую прогулку? За эти прекрасные виды. Это просто шикардос. Посмотрите, какая вода чистая. Видимо, здесь доходит до 40 метров. У нас первая остановка на купание. Смотрите, какая вода чистая. Мама с Мирой уже купаются. Сейчас я тоже к ним занырну. Любимое место моего мужа здесь это вот этот вот шезлонг, который здесь стоит абсолютно вообще в одиночестве. Но он всегда туда плавает. На этой морской прогулке у нас персональный вот этот вот кораблик. Здесь только наша группа. И то у нас, по-моему, наверное, человек 20 всего. Не вся наша группа поехала из автобуса. И могу сказать, что эта прогулка того стоит. Именно потому, что здесь очень так спокойно. Здесь очень красиво. Я такого цвета воды, наверное, нигде не видела. И мне нравится, что эта яхточка принадлежит только нам. Никаких лишних людей здесь нет.
У нас перерыв на обед. Курочку нам здесь прямо на мангале пожарили, очень вкусно пахло. Еще макарошки можно было там набрать всякого. Вон там вот шведский стол, бери, не хочу. Мы подъезжаем еще в какую-то бухточку. Сейчас тоже здесь будем останавливаться на купание. Тут уже кроме нас много лодочек стоят, но, думаю, места всем хватит. Кстати, вода в этом регионе прохладная. Мы тут поплавали в такой красивенькой, не знаю, как-то бухточке. И теперь пьем турецкий кофе. Заказали прямо на кораблике вот такой вот кофе нам принесли. Турецкий кофе. Красота. Так что с таким видом теперь пью кофе. Сейчас мы проплываем затонувший город Кекова. Это турецкая Атлантида, только без мифов. Город назывался Симена и был частью ликийской цивилизации. Он частично ушел под воду после землетрясения во II веке нашей эры. Даже, по-моему, несколько было здесь землетрясений. И сегодня мы можем увидеть лестницы, стены, фундаменты, ведущие прямо в море. Это выглядит как сцена из фильма, честно говоря. Кстати, здесь погружаться в воду нельзя. Вообще запрещено здесь купание, потому что это охранная территория, как археологический памятник. Ну и с лодки все видно прекрасно. Даже более чем достаточно этих видов посмотреть с лодки. А рядом, прямо на суше, находится деревня Калекёй с руинами крепости и старинными ликийскими саркофагами. И один из этих саркофагов стоит прямо в воде. Калекёй – это маленькая деревня, которая расположилась у подножия древней византийской крепости. Название переводится как «замковая деревня», и здесь действительно есть замок, как из сказки. Вот он. В деревню невозможно добраться по автомобильной дороге, сюда можно попасть только по воде, на лодке или на яхте. И, кстати, есть там и отельчики, в которых можно, в принципе, остановиться. Наверху находится древняя крепость, которая построена в средние века, и внутри нее мини-амфитеатр, в который тоже, я так понимаю, можно попасть как в музей. Мы уже на берегу, здесь такой мини-базарчик, и по мороженому мы будем отправляться назад. Мира, без себя индину? Смотри, с ракушечками не хочешь такой браслетик? Кто бабушка Лена пошла? Hadi bak. Ne? Efendim anne. Смотри. Идем туда, хочешь? Уже на берегу, здесь продают мороженое с молока козьего, с козьего молока. Я взяла вот такое вот лимонное. По-моему, 80 лир один шарик. Ну, шарик это вот целый стаканчик, в принципе, большой. Efendim. 210 lira. Мира, ты какой взяла? Какао? Мира, какао. Вот такие тут вкусы есть. Лимон, шелковица, зеленое яблоко, прям с кусочками яблок. Какая красота. Все, теперь у нас долгий путь домой. Снова проезжаем Капутаж пляж. Как вы думаете, о чем мы сейчас мечтаем? Я вот знаю, что Мира точно мечтает о том, чтобы бассейн был еще открыт, и мы туда нырнули. Ура, мы успели до закрытия бассейна, и сейчас здесь будем плавать после такого насыщенного дня. Это кайф.
Ашка учит Миру нырять, плавать. Молодец, кстати, под водой она уже хорошо научилась плавать. А ну давайте, в этот раз может получится вам показать, как она ныряет и под водой к нему плывет. О, молодец. Так, обязательно ей нужны очки, потому что она очень не любит, когда у нее попадает на глаза вода. Умничка моя. В прошлом году, кстати, тоже она уже научилась плавать, а в этом году опять все забыла. И вот только предпоследний день снова ловит кайф от ныряния. Так не любит особо нырять в первые дни. О, давай. Молодец, там, кстати, глубоко. Если вам понравился этот влог, не забудьте поставить лайк и напишите в комментариях, вы бы хотели повторить наш маршрут, а может быть вы уже были в Киково. До встречи в следующем видео.